Здравствуйте, с вами Светлана Рудометова. Я держу в руках эликсир для полости рта от Вивасан. Это смесь эфирных масел, которая сделана так, что ее не нужно вводить в жидкость через эмульгатор. Ее просто капаете, и все. И она растворяется. Ну вот я капнула несколько капель, да, и теперь поболтала. И все. Потому что через эмульгатор вводить очень заморочено бывает. Надо сначала капнуть в этот эмульгатор соль или соду, потом надо помешать в соли в соде, потом надо растворить соль, соду в воде, ну или через что там вы вводите. И вот видите, и то она вот растворяется не сразу. Вот ее надо поболтать хорошенько, чтобы она растворилась. Вообще вот разведение эфирных масел в чем-либо это достаточно процесс такой сложный для новичков бывает, и не все сразу понимают, как это делать. Поэтому показываю. Вот именно поэтому я снимаю видео, как что разводить. Вот перед этим сняла видео, как шампунь в воде разводить, потому что тоже у некоторых возникают с этим вопросы. А сейчас вот снимаю видео, как разводить эликсир для полости рта в воде. Для чего эликсир? Эликсир для того, чтобы ликвидировать храп, который связан с носоглоткой. Вообще это система антихрап вместе с зубной пастой. Сниму отдельное видео про зубную пасту эликсир как систему антихрап. Потом можно его использовать при насморке, простуде, воспалении горла. Когда вы часто работаете голосом, у вас садится голос, и вы можете с помощью этого эликсира уменьшить вот эту вот слабость голоса. Можно с ним принимать полные ванны, можно его использовать для промывания носа с соленой водой, особенно когда вы где-то там вот опасаетесь инфекцию подхватить. Или если вы чувствуете, что вы можете заболеть или уже заболеваете, я вот лично промываю с ним нос соленой водой, соль, сода и вот этот эликсир. Можно его использовать для того, чтобы зубы укрепить, для того, чтобы убрать воспаление в зубах, в деснах. Вот, кстати, для десен вообще великолепно работает. И, не знаю, сказала, не сказала, для полных ванн его тоже используют. Но вот я не пробовала, но недавно услышала, что используют, и очень даже хорошо. Для влагалищных спринцеваний его используют. Что еще можно с ним сделать? Еще его можно капнуть на салфеточку и вечером положить около себя или капнуть около подушки для того, чтобы не храпеть ночью. Ну, вот примерно так. И вот это видео, это начало вообще серии видео про эту систему зубная паста и эликсир. Поэтому буду такими маленькими порциями информацию эту снимать. Спасибо вам всем за внимание. Спасибо, что вы со мной. Всего вам доброго. Подписывайтесь на мой канал в YouTube, ставьте лайки, если вам нравятся мои видео. Буду рада быть вам полезной.